возвращается с очередной уборки по 5-й на базу. Суть сегодняшнего видео в том, что каждый день робот убирает, выкидывается мусор, и хотелось бы как-то актуализировать, какой вес, какой объем мусора он может собрать за месяц. Вот подумалось, что будет на протяжении месяца эксперимент проводиться. Сколько мусора робот собирает вот за месяц. И чтобы его визуализировать, мы будем выкидывать мусор в ведро и взвешивать на весах. В этом контейнере собрано уже за 3 дня мусор. Вот каждых 3 дня будет сниматься видео, и каждых 3 дня будет выкидываться мусор в ведро. Значит, ведро у нас весит, что каждый раз новые цифры. — 290 грамм. Весы, конечно, не очень. Но что делать? Вот будем хотя бы в объеме видеть. Значит, вот это за 3 дня. В итоге через месяц будет понятно, сколько в объеме можно мусора насобирать, сколько будет занимать в этом ведре. Ну и представить, какую работу все-таки проделывает робот. Потом представить, что раскидать этот мусор по всей поверхности жилища. Ну и понять, что это достаточно серьезная работа. Ну, вот так выглядит первый сброс. Там было 291, стало 300. Весы, подчеркиваю, конечно, не самые точные, но главный поставщик мусора — это Котя наша. Она там сейчас отдыхает, но со временем попадет в кадр. Ну а робот убирает. Вот такую площадь. Справляется он в среднем где-то за 25 минут. Здесь Котя любит кидать свою шерстку. Здесь зона у нее хождения в туалет. Постоянно лежит наполнитель разбросанный. Здесь вот такая жесткая для робота территория. Там стулья. А здесь они кушают. Ну вот, давайте посмотрим, что будет у нас через месяц в этом ведре. Какой будет итог. Ведро будет закрываться обязательно крышкой, чтобы не менялась влажность, потому что вес от этого тоже будет изменяться. Всего хорошего. До свидания.